Шановні друзі, вітаю вас! В ефірі програма Це Вас хвилює. І в гостях у нашої студії практичний психолог, психотерапевт Ольга Олексєєнка. Вітаю вас. Добрий день, добрий день, телеглядачі. Ольга, начебто весна на порозі, начебто хочеться мріяти про кохання, думати про весну і відчувати піднесення і якісь крила за спиною. Але ця зима така, такою була, нехай не холодною, але такою виснажливою, морально, эмоционально. Люди відчувають, жаліються на те, що відчувають якусь спустошеність, якусь засмученість в тому, з чим це пов'ясняється? Это пове... объясняется тим, що присущий людям присущ синдром хронической усталости. Синдром хронической усталости считается чумой 21 века. Справді? Да. Сколько то 21 веку, а уже в него есть своя чума? Да, потому что он был впервые зарегистрирован в США в 1988 году, и уже в 1996 году уже насчитывалось около 100 тысяч больных. Это хвороба? Да, это хвороба. Хвороба э, душ, духу, Читилесная хвороба? Это болезнь души, но она проявляется и телесно. Получается, что неудачные попытки, какие-то преодоления жизненных кризисов нарушают нашу систему самовосстановления в организме, заложенную природой в каждом человеке. И поэтому на Западе еще называют этот синдром выходного дня. И даже в эти дни наблюдается большее число самоубийств. У нас таких подсчетов нету, но это подсчеты зарубежных коллег ученых. И получается, что проблема хронически усталых заключается в том, что они не умеют отдыхать и противопостоять стрессам, жизненным стрессам. Поэтому ломается иммунитет человека. Это вы просто малюете страшную картину. Давайте з'ясуємо причины. Из каких причин, чому выникает цей синдром хронічної втомы? Когда, когда у людей происходит стресс, надпочечники вырабатывают гормон, защищающий организм от стресса. И, но когда, если стрессы накапливается, то в один прекрасный день Мобилизующие силы, он, этот гормон перестает вырабатывать, то есть перестает справляться. И поэтому еще с надпочечниками изнашивается поджелудочная железа и желудок. Если организм работает только на преодоление стресса, то у человека пропадает сон он и тело не успевает отдохнуть. Поэтому хронические стрессы чреваты срывами, а иногда психическими расстройствами. Вот так все серьезно. Может, не будем улякать людей? Чи все-таки следует поговорить э, на эту тему? Все-таки следует поговорить, потому что одна из причин синдрома хронической усталости – это нарушение деятельности головного мозга. Для, для работы нашему серому веществу нужны три компонента ⁇ кислород, вода и глюкоза. Необходимое количество глюкозы накапливается в мышцах. В головном мозге и в печени человека. И когда э, стресс и напряженная интеллектуальная деятельность опустошают эти стратегические запасы, они э, во время сна не успевают э, пополняться. И поэтому происходит истощение головного мозга. Это чревато головными болями, неврозами, снижением иммунитета, слабостью, IQ. То есть О, не... так. Да, тобто серьезные могут быть наслідки. Давайте намалюем портрет людини ось с таким синдромом. Чи можем мы познать ее в натовпі, например? Можем. Чаще всего синдром хронической усталости возникает у людей, которые профессии связаны с общением. Это журналисты, треба на врачи, <свят> учителя. Потому что человек. Почему происходит эмоциональное истощение? Человек, отдавая больше, получает меньше. И из толпы можно выделить такого, например, таких людей. Это что значит, что у людей, если посмотреть на человека, вертикальные мышцы между бровей, о, вертикальные морщины между бровей. насупленные. Да, только Насупленный. Мешки под глазами, взгляд <свист> такой с тоской, <свист> уголки рта опущены, шейный остеохондроз получается. Проявляются такими заболеваниями, как экзема, псориаз. Дыхание поверхностное, нестабильное То дыхание. То все дратует внутренне, он да. не имеет выхода и не имеет пополнения каких-то жизненных сил, и поэтому аллергия выходит вот таким чином. Еще присутствуют такие, как бы, в портрете черты, это как ломки, ногти, сниженная способность испытывать сексуальное влечение, боли в суставах, отеки ног. Отже, целый ряд симптомов Дум... э, вид от хвороби души, так, от э, такого втома души выливается. До телесного проявления. Так. Скажите, будь ласка, а людина может собі сама провести диагноз? Может, может. Но э, получается, что проводить самодиагностику можно, и можно наблюдать за собой, Единственный момент, что вот эти все симптомы должны присутствовать не более, не менее полугода. То есть, ну, если так, вы в течение все. полугода наблюдаете за собой определенные симптомы, то тогда можно говорить о заболевании синдрома хронической усталости. Если, звичайно, девчина, женщина сломала нигу, то это может Нет. довести ее до, скажем, <laughs> Но это еще не синдром хронической усталости такие можно выделить симптомы. Это как давно не видели снов. То есть при синдроме хронической усталости нарушается фаза быстрого движения глазного яблока. Это тогда, когда у нас происходит сновидение и прорабатываются какие-то психические процессы. То есть отрабатываются, прорабатываются психические процессы. То есть, если человек говорит, что она не видит снов, на протяжении какого-то количества месяцев, то, ну это один из симптомов. Угу. Давайте поговорим о других. При, если окружающие замечают, что у вас вы смотрите в одну точку когда-то, потом при общении, при разговорах вы всегда возвращаетесь к одной и той же какой-то наболевшей вашей теме. Дальше. Вы говорили, снова повернулись ну, до да, того, да, с чего да. обычно. Дальше. Часто болеете острыми респираторно-вирусными инфекциями. Это такое насторожить. Да, насторожить. Да, потому что синдром хронической усталости бывает не только у трудоголиков, но и у детей. Наши дети такие завантаженные и в школе, и еще английская мова, и спортивная секция, и танцы, и хочется еще и дома послушать, или погратися вот на, на компьютере. компьютере да, да, так, что потому вы, что провокатором может быть банальная простуда, воспаление легких, ангина или нарушение иммунитета. Якщо доросла людина може за собою поспостерігати, якісь виділити е, симптоми е, незвичайні для себе, і якось на них відреагувати, то батьки повинні більше приділяти уваги дитині, бо дитина сама себе ще не проаналізує так. Іменно, як доросла людина. То, що... На що? Давайте поговоримо про дітлохів. На що ще треба звернути увагу? Якщо ребенок... дитина... ощущает упадок сил. То есть он изнеможен до такой степени, что ему не хочется ни разговаривать, ни смеяться, ни играть, ни заниматься каким-то своим любимым делом. Даже компьютер он не может пойти и присесть. А это, конечно, нужно обратить особое внимание. Если зазвучай життєрадісна дитина стає плаксивою и набурмосаною, схоже це? Чи це просто такий настрій? Тут надо смотреть. Скорее всего, если это -то возникло случайно, это эпизодически, то это перепадок настроения у ребенка. Еще нужно обратить внимание, что в 85 случаях в заболевании возникновения синдрома хронической усталости виноват еще обыкновенный герпес, который присутствует у людей. Да. Сдавалось бы. Да, да. Так, например, вирусы да. и тут наш шкоды. Потому что, как известно, он постоянно живет в человеке. И если его не спровоцировать, он может дремать себе всю, всю оставшуюся жизнь. Но есть, Вирус герпеса может спровоцировать тоже так же самое, любая простуда, нервный срыв, и поэтому он может поразить височно-лимбическую часть головного мозга, которая ответственна за эмоции, за мышление, за память ребенка. Вот это тоже нужно внимательно следить за этим. Еще такие симптомы присутствуют: то, что часто меняется настроение у человека. То есть он или веселый, или раздражительный. Тут, кача, или тут удача. Удача. Вот именно. Часто бывает боль в горле, увеличены лимфоузлы. То есть нужно внимательно смотреть и за собой, и за ребенком. То есть это может быть не хвороба, а просто выявость такого стрессового состояния. Да. Если... А будем лікувати, будем ходить до лекаря, искать, принимать леки okay. и не будем иметь результата. Nee. будет просто, а что треба будет сделать, поговорим с годом. Да. Еще, если вот, да, например, человек уходит в отпуск, но после отпуска он остается в том же состоянии. То есть отпуск ему не помог. Тоже следует внимательно обратить на этот вот симптом. Сейчас, вы знаете, сто я думаю, <laughs> сказали, что у меня этот симптом, когда выходишь с отпускки, я в детском садочку хочется плакать и домой. Конечно. Но. <laughs> тобто, про отпускку – это отдельный пункт. Но самое что интересное, что вывести на чистую воду уже хронически усталого можно человека. Это, для этого нужно, ну да, человеку дня четыре выспаться. І 80% процентів як рукою сніло. І ось ці лімфоузли, і перепади настрою, Стриб. і сни з'являються. Да. То є чоловіку можна хорошо віддихнути. Це найголовніше. О, тут треба зараз написати листа в письмовому вигляді, зареєструвати і ходити з цією табличкою. Зараз добре відпочивати. Мы до питания... Мы еще поговорим про симптомы, че уже делишлись до пытания лечения и профилактики. Или э... еще может есть какие симптомы, на какие след звернуть и увагу? Если держится повышенная температура постоянно, человек... это конечно может и быть признаком какого-то вирусного заболевания, но может и спровоцировать синдром хронической усталости. То есть откуда не возьмись у человека постоянно держится температура повышенная? Так, это важно, но тут тоже суперечливі симптомы, тут без лікаря не обойтись. Нет, без врачей, конечно, здесь. Само диагноз нас... заниматься не варто. Давайте поговорим о профилактике. Да? Давайте поговорим про профилактику и лікування. как выходить из этого стану и что щоб чтобы не допустить его. Мы поговорим о тех медицинскую точку зрения, может, не будем затрагивать, а поговорим о психологических приемах, когда можно как бы предотвратить синдром хронической усталости. Ну, например, вам не спится. Разные мысли лезут в голову. Так, и не дивно. Надивайся новостей, да, на работе, дома. И поэтому нужно применить маленькую хитрость. Приказать себе не спать и думать об этой проблеме. А произойдет с точностью наоборот. То есть вы уснете. Правда? Да. Когда еще и рахувати, сколько я разив сказала не спать? Да, не спать можно считать и... и в обратном порядке от ста до единицы. Уявляемо... кого? баранчики? Баранчики. Можно баранчики. Рахуемо слоненят. Да. Также при стрессах может помочь и при бессоннице эфирное масло жасмином. То есть жасмин действует как снотворное у нас. Принять можно ванну принять, можно арома лампу поставить или палочки зажечь в спальне. Можно натертыми на да. руками. Або... Когда э, происходят э, телесные зажимы, можно сделать э, делать такое упражнение. Оно называется падаем в детство. То есть для этого нужно лечь э, на кровать или на пол в позу младенца, когда он учится держать голову только учится держать голову. И при этом минут 5-10 постучать ногами по кровати или по полу. Действительно снимаются телесные зажимы. Бедные сусиды. Ну, чтобы соседы не стучали вам снизу вверх, то можно сделать это на кровати или на диване. Так, вот же растягнуться, поднять голову, уявить себе малюку и... Постучать, Постучать сусид, Постукать сусидом. Не стоит забывать, что если у вас предстоит какой-то напряженный интеллектуальный день, то своему мозгу можно дать подзарядку, дополнительную энергию. А что у нас источник энергии? Это орехи, мед, фрукты и ну, в основном рыба жирных сортов. Изюм сейчас. Изюм да? можно, да. да. також на Ще знаю от банан гормон щастя може вплинути. А ще кожна жінка знає, що шоколад шоколад можна, да. Да. ну не стоє зло потріблять. Ось тут дилема. Ось тут <свят> те, що нас може врятувати, може потім нагнати на нас суму і печалі, коли подивимося в дзеркало або стаємо на ваги. Да. Потому что, как давно известно, если яд в маленьких дозах, то это лекарство, а в больших дозах, то это яд. Так, ну, не будем Печально. Теперь можно, вот если вы работаете, и у вас много негатива накапливается, можно применить такую технику, как правило девяти дверей. Что это такое? Что это за правило? И чему самое девяти? Потому что если, когда мы уходим с работы, чтобы наш не, негатив не переходил домой, нужно каждую проблему оставлять за дверью. Двери уособляют какой-то переход с одного света в другой. Да, но при этом нужно не забыть плотно закрыть двери. То есть что проблему... это означает? Что нужно перед э, тем, как идти с работы, зайти в э, кабинет, до всех своих знакомых и их там частым. Нет, нет, нет. Просто, своих нужно, просто нужно себе представить: можно взять не 9 дверей, можно взять там, сколько у вас там проблем, их может много быть. Начнем с малого количества. Представим себе открытые двери, комнаты и туда заносим какую-то свою проблему. Поругали с шефом, что-то не ладится, не написали годовой отчет. Пожалуйста, оставляем, закрываем дверь, и эта проблема остается у нас до завтрашнего дня. У нас наш мозг отдыхает. Я этом... подумаю об этом завтра. В Очень карли тахара да. Очень хорошее выражение и правильное выражение. Если у вас произошел неприятный разговор или сильный стресс, тогда можно принять дома хвойную ванну с солью. Как известно издавна, что соль у нас убирает негатив, а хвоя успокаивает. Недаром наши бабушки ходили к нам с солью, да? Ну, то есть она я, забирает... Когда соль рассыпаешь, что это досварка. Да. То есть это связано с энергетичными моментами. Энергетическими моментами, моментами конечно. Стоит вести правильный образ жизни. Что это значит? Чередовать физи умственную и физическую работу. Припомните, что наши дети учатся в школе 45 минут урок, да, потом идет перемена. 5-10 минут. Не зря физиологи ну, просчитали так в свое время, что нужно чередовать умственное напряжение и физическое то есть физическую, умственную трудовую деятельность и физическую трудовую деятельность. Поэтому вот мы, например, работаем 45 минут, ну или час, да, как для взрослого человека. И потом можно встать на 5-10 минут. Пройтись, выйти на улицу, если не, вот сейчас не холодно, там посмотреть вдаль, чтобы наши глаза отдохнули, зажмуриться, покачать головой, там ногами покрутить под столом можно, чтобы восстановить кровообращение организма. Вот такие тоже mm -hmm. простые парады. Очень простые, но мы их не соблюдаем. Людей... не верится, что они может э, допомогти, и может быть как профилактика. Э, Прямо в чумі 21-го століття. Стоїть спробувати. Так, будемо mm -hmm. пробувати. Mm -hmm. І якраз зараз вот, весною, і ще й осінню, стоїть проводити вітамінотерапію. Це есть... щось вже незвичне mm -hmm. чи mm -hmm. знайоме. Может, и знакомая, ну, кто, для кого как. Для поддержания иммунитета можно проходить вот курс витаминотерапии, особенно нам нужны витамины Е в этот период и витамины группы В. Для этого можно что-то придумать интересненькое. Бо все так просто, все звичайно, навіть не верится, что оно допоможе, а что-то хочется цікавого, чтобы уже точно допомогло, что, ну, как лекарь прописал. Вот я бы хотела поделиться таким, знаете, рецептом варенья терапия. Еще раз повторить, вареньотерапия. просто поверила своим ухом. Такое, такая варенье терапия. Смачна назва терапия. назва, потому что известно, что в этот период времени, особенно когда так еще пасмурно чуть-чуть, нас подж... подзаряжает подзаряжают желтые, оранжевые и красные цвета. Поэтому что мы для этого возьмем? Это такое имбирно-апельсиновое лимонное варенье. Для этого нужно взять 500 грамм апельсинов, 300 грамм лимонов, грамм 100 или 50 имбиря и грамм 600 сахара. Сначала мы апельсины и лимоны бланшируем. Что это такое? Мы их кладем, моем, кладем подходящую посуду и заливаем кипятком. Пока наши лимоны и апельсины Бланшируется, мы приступаем, берем, занимаемся, чистим его как, как картошку, потом э, трем или на терке, или в блендере, или в мясорубке, не имеет значения. Дальше лимоны и апельсины э, вынимаем, обсушим и снимаем цедру, цедру. Но очень главное, чтобы не попались вот эти белые прослоечки, потому что они огорчат, а для нашего варенья это не нужно. То есть э, потом берем, э, еще удаляем белые пленочки э, с мякоти апельсинов или я, Да, я это можно замушилась. делать за вот, просмотром mm -hmm. любимого сериала, особенно вечером, чтобы занять чем-то руки. И потом, значит, в блендере мы э, перемалываем вот эту всю массу. Э, когда эту массу мы перемололи, добавляем цедру. В этот момент можно и закладывать сахар. То есть это все мы перемешаем, ставим на огонь. Эта смесь должна закипеть. И потом 50, варим где-то ну, 60-80 минут. За 10-15 минут до варки добавляем имбирь. До завершения, да, до, до окончания варки. І потім, потім... охолоджуємо і, можна і пість... споживаємо чай, да. до речі, це для чаю. Да. Не вплине це на фігуру, не зіпсує нам потім настрій. Ні, не... А наоборот, тільки падимі. Отже, ось така терапія з варенням Варення, да. від нашої сьогоднішньої гості. Шановні друзі, дякуємо вам за увагу, бережіть себе. І е, пробуйте різні методи для того, щоб піклуватися про себе і своїх близьких, будьте уважні, спостережливі і робіть щось хороше для себе і для інших, щоб підняти настрій і е, не страждати від сим, е, синдрому Хронічні хронічної втоми. втоми. Скоро весна, будемо сподіватися на краще, на все добре.